Боже милостив, буди мне грешному, создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Достойный есть всякого истину, блажите тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Мать Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога словородшую, сущую Богородицу тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Воскреси из мертвых, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради пречистой Твоей Матери, силу честного животворящего Христа, святых ангелов наших хранителей, всех святых, спаси, помилуй, спаси нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Боже милостив, буди мне грешному, создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил перед Тобою, Господи, прости меня грешного и помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Боже, очисти меня грешного, яко николи же сотворил благое перед Тобою, но избави меня от лукавого, да будет во мне воля Твоя. Да не осужденно отверзу уста мои недостойные, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и во веки веков. Аминь. Небесный утешитель души истины, и же везде сый, и вся исполняя, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися вны, и очистенный от всякие скверны, спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Восставши от сна, припадаем Ти блаже, и ангельскую песнь вопием Ти сильнее. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, отодрась на воздвигмеси, Господи. Ум мой просвети, сердце и сне мои отверзи. Во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приидет, и кое-го жда деяния обнажаться, но страхом зовем в полунощи. Свят, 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 еси Боже Богородицею, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица,
яко многие ради Твоей благости и долготерпения не прогневался, если меня ленивого и грешного, ниже погубил меня все с беззакониями моими, но человеколюбство, если обычное, в нечаянии лежащего воздвиг меня, будь же утренний словословить державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучать эти слове всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и петь эти во исповедании сердечным, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве Богу нашему. Псалом 134. Хвалите имя Господне, хвалите рабы Господне, стоящие в доме Господнем, во дворах дома Бога нашего. Хвалите Господа, ибо Господь благ, пойте имени Его, ибо это сладостно. Ибо Господь избрал себе Иакова, Израиля в собственность свою. Я познал, что велик Господь, и Господь наш превыше всех богов. Господь творит все, что хочет на небесах и на земле, на морях и во всех безднах. Возводит облака от края земли, творит молнии при дожде, изводит ветер из хранилищ своих. Он поразил первенцев Египта от человека до скота, послал знамения и чудеса среди тебя, Египет, на фараона и на всех рабов его. Поразил народы многие и истребил царей сильных, Сигона царя Аморейского и Ога царя Васанского и все царства ханаанские, и отдал землю их в наследие Израилю, народу своему. Господи, имя Твое вовек, Господи, память о Тебе в рот и рот, ибо Господь будет судить народ свой и над рабами своими умилосердится. Идолы язычников, серебро и золото, дело рук человеческих. Есть у них уста, но не говорят, есть у них глаза, но не видят, есть у них уши, но не слышат, и нет дыхания в устах их. Подобны им будут делающие их, и всякий, кто надеется на них. Дом Израилев, благословите Господа. Дом Ааронов, благословите Господа. Дом Левиин, благословите Господа. Боящиеся Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живущий в Иерусалиме. Аллилуйя! Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Славьте Бога богов, ибо вовек милость Его. Славьте Господа господствующих, ибо вовек милость Его. Того, который один творит чудеса великие, ибо вовек милость Его. Который сотворил небеса премудро, ибо вовек милость Его. Утвердил землю на водах, ибо вовек милость Его. Сотворил светила великие, ибо вовек милость Его. Солнце для управления днем, ибо вовек милость Его. Луну и звезды для управления ночью, ибо вовек милость Его. Поразил Египет в первенцах Его, ибо вовек милость Его. И вывел Израиля из среды Его, ибо вовек милость Его. Рукою крепкую и мышцею простертую, ибо вовек милость Его. Разделил Черное море, ибо вовек милость Его. И провел Израиля посреди Его, ибо вовек милость Его. И низверг фараона и войско его в море Черное, ибо вовек милость Его. Провел народ свой через пустыню, ибо вовек милость Его. Поразил царей великих, ибо вовек милость Его. И убил царей сильных, ибо вовек милость Его. Сигона царя Аморейского, ибо вовек милость Его. И Ога царя Васанского, ибо вовек милость Его. И отдал землю их в наследие, ибо вовек милость Его. В наследие Израилю, рабу своему, ибо вовек милость Его. Вспомнил нас в унижении нашем, ибо вовек милость Его. И избавил нас от врагов наших, ибо вовек милость Его. Дает пищу всякой плоти, ибо вовек милость Его. Славьте Бога небес, ибо вовек
милость его. При реках Вавилона, там сидели мы и плакали, когда вспоминали о Сионе. На вербах посреди его повесили мы наши арфы. Там пленившие нас требовали от нас слов песни, и притеснители наши веселье. Пропойте нам из песней сионских, как нам петь песни Господню на земле чужой. Если я забуду тебя, Иерусалим, забудь меня, десница моя. Прилипни язык мой к гортани моей, если не буду помнить тебя, если не поставлю Иерусалима во главе веселья моего. Припомни, Господи, сынам Едомовым день Иерусалима, когда они говорили: «Разрушайте, разрушайте до основания его». Дочь Вавилона, опустошительница, блажен, кто воздаст тебе за то, что ты сделала нам. Блажен, кто возьмет и разобьет младенцев твоих, а камень. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Отмен восстав, полуночную песнь приношу те, спаси и припадай вопию те. Не дашь мне уснуть и во греховной смерти, но щедр мне распнися волю и лежащими в ленностью вскорив восстави. И спаси меня в предстоянии и молитве, и по сне ночнем в сиеми день безгрешен, Христе Боже, и спаси меня. Тебе, Владыка человеколюбча, от сна восстав прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь, и милосерден твоим, и молюсь о тебе. Помози мне на всякое время и на всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и веди в царство Твое вечное. Ты бы еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель, а Тебе же все упование мое, и Тебе славу высылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи же, многою Твоею благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия без напасти прийти от всякого зла противно. Ты сам, Владыка всяческих творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Божьей силы всякие плоти, вышних живые и несмиренные презирая, сердца же утробы испытуя, и сокровенное человека в яве предведай, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение, сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедрот, дерзающий от скверных тебе у стен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением, согрешенный нами, и очистенный от всякой скверной плоти и духа. И даруй нам, Господи, бодренным сердцем и трезвенной мыслью всю настоящего жития, ночь прийти в ожидании пришествия светлого явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славой Судья всех приидет, по мужду отдать и по делам Его, да не падший и обленившийся, но бодрствующий воздвижение в делании, а врящимся готове. В радости божественный чертог славы Его совнидем, и где же празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты боишься истинный свет, просвещая и освещая всяческое, и тебя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Святый ангеле, предстояя ее каянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать и мною, насильством смертного сего телесе.
Укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения. Ей, святые ангели Божии, хранителю, покровителю окаянной моей души и тела, все мне прости, ликом тебя оскорбих во все дни живота моего. Яще что согреших пришедшую ночью, покрый меня в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного. Да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молись за меня ко Господу, да утвердит меня в страсти своем и достойно покажет меня раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородица, святыми твоими всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение, все скверные, лукавые, хульные помышления, от окаянного моего сердца, помраченного ума моего, и погаси пламя страстей моих, яко нищесим и окаянен, и избави меня от многих лютых предприятий и воспоминаний, и от всех действий злых свободи меня, яко благословенный еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодники Божии. Ростислав Александр, Антоний, Виталий, Владимир, Галина, Геннадий, Наталья, Евгений, Екатерина, Елена, Игнатий, Игорь, Илья, Петр, Константин, Любовь, Людмила, Надежда, Наум, Ксения, Ольга, Павел, Роман, Михаил, Таисия, Вячеслав, як усердно к вам прибегаем, скорым помощником, молитвенником о душах наших. Богородица, Дева, радуйся! Благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди твоя, и благослови достояние твое, победы на сопротивная даруй, и Твоим сохрани крестом, Твоим жительством. Достойны есть якого истину, блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых помилуй нас. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи, слава Тебе! Хвала Тебе, наш милосердный Бог и Иегова! Аво, Отче, свят, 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 Господь Саваоф, вся земля полна славы Его. Аллилуйя! Слава Вышних Богу, и на земле мир, в человеках благоволение. Благодарю Тебя, Господи Боже мой, за тот день, в который Ты мне даровал Твою святую веру, страх Божий и ожидание суда Божия. Благодарю Тебя, Боже, за день, в который Ты мне дал Святую Библию и указал на толкование святых отцов, как на истину. Аллилуйя! И в вечности воздай милости Твоей всем, кто трудился над душою и возрастанием ее в Тебе. Благослови отца моего духовного Игнатия и отца Якима, и отца всех братьев Барнаульской и Потеряевской общины, нашего интернет-содружества. Не дай дьяволу никого похитить из руки Твоей, Господи, даруй каждому рождение свыше и водительство Духом Твоим Святым. Хвала Тебе!
Пресвятая Владычица моя, Госпожа Богородица, Пресна Дева Мария, Матерь Христа Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми. Матерь Божия, благодарю Тебя, покроем амофором любви Твоей от всего, что не славит Господа. Господи, воздай милость Твою всем, кто всем благовестникам, помощникам благовестников и проповедников, кто помог совершить миссионерские путешествия, и посеянное ими да даст обильные добрые плоды. Благослови всем, помогавшим нам. Благослови тех людей, которых Ты послал в помощь, как ангелов-хранителей наших. Благослови. Николая, Наталью, Елену, Екатерину, Виталия, Антония, Евгения, Анатолия и других, кого здесь не назвали, помощников наших в деле Твоем. Милосердный Господь, слава Тебе! Ангел Христов, Хранитель мой святой, моли Бога о мне грешном. Добрый мой ангел, благодарю Тебя. Столько лет Ты защищал меня и хранил от видимых и невидимых опасностей, злобных духов и повреждений. И в смертный час не покинь, и на мытарствах проведи душу мою и введи ее в Царство Небесное навеки. Благослови, Господи, народ Твой еврейский, чтобы они приняли Сына Твоего Иисуса Христа как истинного Мессию и Спасителя. Благослови, Господи, русский, татарский, украинский, белорусский, казахский, армянский, грузинский, другие большие и малые народы, да обратится к Тебе остаток Твой и да изменит жизнь свою. Посети наших болящих Сергия, Антония, младенца Елизавет, Татьяна, Ольгу. Да будет Твоя святая воля над ними. Благослови найти работу Николаю, Роману, Елене и Михаилу по сердцу Твоему. Вячеслава, Илью, Анатолия, укрепи в семейных вопросах, дабы они не колебались от возмущения их жен, не дай погибнуть Аврааму и Сергию и смешаться до конца с этим миром. Благослови Ирину, защити ее от всех недобрых людей. Милосердный Господь, слава Тебе! Иоанн, Креститель, Предтечи Христов, моли Бога о нас. Господи, научи нас жить в бедности и быть благочестивыми и довольными, довольствоваться питанием и одеждой, никогда не роптать, никому не завидовать, быть во всем экономными, помогать нуждающимся и искать прежде всего Царствие Божие и правды Его, и не бояться начальствующих и правителей грозных, и не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать, и устоять в верности Богу. Господи, услышь наши молитвы тех, кто молится о нас. Косни сердец патриархов Кирилла, Варфоломея, Ильи, Франциска и других епископов Кирилла, Анастасия, Сергия, Пармена, Игнатия, Илариона, Тихона, Ануфрия, Максима, Всеволода, Антония, Порфирия, Лонгина и других. Священников и диаконов Георгий Александр, Дмитрий, Артемий, Андрей, Иоанна, Сергия, Антония и других. Геннадий, Наума, Яким и Святослава, Алексей, Николая, извергнутых Максима, Анастасия, Владимира, Анастасия, Максима, Андрея, Сергия, покрой любовью своею, не дай погибнуть Глебу Грозовскому, не дай отчаяться Владимиру, и благослови всех тех, кто является служителями Твоими, Господи Боже наш. Святитель Христов Никола, мир Ликийский, чудотворец, образ кротости и воздержания, добрый архипастырь, моли Бога о нас. Да примет Господь молитву Твою о нас и живности нашей, через которую Господь обличает пребывание наше на этой земле. Святые пророки Илья, Елисей, Енох, Моисей, Самуил, Аарон, Иов, Авель, Ной, Иосиф, патриархи Ездра, Неемия, Амос, Наум, Исаия и Иеремия, Варух и Иезекииль,
Оси Иаиль, Агей, Сафоний, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниилы отроки, пророк Михей, молите Бога о нас. Господи, слава Тебе за святую Библию и за дивных пророков, которые, движимые Духом Святым, изрекли, записали и сохранили эти слова для нас. Исполни Духом Святым Твоим Церковь Твою, дабы день прихода Твоего и нашего отшествия не застал нас неготовыми, но вышли навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры и сосудами, полными елея добрых дел, содеянных в Духе Святом и с любовью. Коснись сердец неверующих, маловерующих или в ереси пребывающих. Владислава, Артема, Виктора, Павла, Лии, Софии, Ксении, Елены, Ольги, Григория, Надежды, Григория, Надежды, Людмилы, Николая, Василия, Марии, Алексея, Максима, Ксения, Виталия, Елены, Галина, Резиды, Розы, Владимира, Игоря, Вячеслава, Илья, Олега, Анатолия, Юрия, Татьяны, Михаила, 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 Алины, Александра, Сергия. Да будет Твоя святая воля над ними, Господи. Изгони всякого духа злобы, если это будет на пользу и угодно Тебе. Рустик, Александр, Александр, Роман, Андрей, Игорь, Максима, Максима, Александр, Владимира, Владимира. Даруй покаяние Сергию, дивный милосердный Господь. Святые ангелы, архангелы, херувимы и серафимы, все небесные силы, престолу Божию предстоящие, молите Бога о нас. Святые все хвальные апостолы, первоверховные Петр и Павел, святые евангелисты Матфей, Марк, Лука, Иоанн, молите Бога о нас. Да дарует Господь нам жажду исследовать Слово Божье, ибо через Него мы думаем иметь жизнь вечную, а оно свидетельствует о Тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий Богоносец, Поликарп Синицкий, Устин Философ, Власий Харлампий, Космай, Демьян, Андрей Стратилат, Ирон Мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим Никомедийский, Георгий Победоносец, Пантелеймон и 40 святых мучеников, царь Николай Святой Царской Семейства, Владимир Вениамин, Иосиф Борис и Глеб, Авраамий Болгарский, Вячеслав Чешский, молите Бога о нас. Да укрепит Господь народ свой, дабы не приняли никто начертание зверя Антихриста на чело или на правую руку. Господи, вразуми священство и учителей при церкви, обманывающих людей, что будут будто бы от предсказанных тобой казней можно избавиться ухищрениями, союзами, изобретениями, медициной. Это сатанинская ложь. Твои пречистые уста сказали, что будут в последние дни глады, моры, землетрясения, войны. Восстанет брат на брата, народ на народ и царство на царство. Но это еще не конец. И сему надлежит быть. И этого никак нельзя избежать. Ибо это изрекли Твои уста, Господи наш милосердный. Все это по любви Твоей, чтобы не уходили из этой жизни, не примирившись с Тобою, ибо за гробом нет покаяния. Слава Тебе, милостивый Господь! Святые учителя церкви, Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, Афанасий Великий, Ефрем Сирин и другие святые отцы, Антоний Макарий, Макарий Антоний, Феодосий Корнилий, Иов, Сергий Радонежский, Стефан Пермский, Серафим Саровский, Иоанн Тобольский, Иоанн Кронштадтский, Иоанн Шанхайский, Кирилл Мефодий, митрополит Иннокентий, Николай Японский, Макарий Алтайский, все переводчики Священного Писания. Молите Бога о нас. Да укрепит и сохранит нас Господь в святой православной вере, а замыслы еретиков, сектантов разрушь, развей и ни во что преврати. Господи, благослови призванных на фронт, изъятых из семей, Никиту, Максима, Александра, Андрея, косни сердца. И духовное рождение дай им, даруй им, чтобы они были светильниками Твоими, чтобы они не стали убийцами, запятнав себя чужой кровью. Пощади томящихся в вузах, тюрьмах, психиатрических темницах. Илью. И других. Упокой, Господи, душу усопших в обителях небесных, отец и братья наших, родителей, сродников, благодетелей и всех православных христиан.
митрополита Илариона, Феофана, епископа Евтихия, Татьяну, Серафиму, Неонилу, Ольгу, отца Игнатия, Алексия, Сергия Парализованного, Галину, Капитолина, Иоанна, Марию, Тихона и других. Слава Тебе! Прости им согрешение, вольное и невольное. Ибо нет человека на земле, который, живя, не согрешил бы. И душам нашим полезно сотвори. Аллилуйя! Святые жены и девы, Феокла Первомученица, Фатина, Самарянина Феврония, Вера и Надежда, Любовь, Мать Алексофия, Наталья Адриана Варвара, Екатерина Перепетуя, Татьяна Елена, Нина Ирина, Ольга, Мария Магдалина, Мария Египетская, Прескила и Акила, Андроники, Юния, Киприан и Устина. Молите Бога о нас. Даруй, Господи, послушание, молчание, целомудрие, стыдливость женам и девам, и сохрани их от поруганий и нападений недобрых людей. Да будет благословен этот день. Жалься над наследием Твоим. Да будут всюду мир и любовь и свидетельство этого мира о жертве Твоей. Боже, милостив буди мне грешному. Создав имя, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи. Прости меня грешного и помилуй. Господи, соедини нашу молитву с молитвами всех святых Твоих, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, Ты сотворил этот мир и сохраняешь его как зиждитель. Ты, Господь, знающий все прежде бытия. Услыши наши и исполни молитву всех молящихся о нас во благо нам. Любящий наш Отец Небесный, ради голгофских страданий и пролитой крови Сына Твоего, Единородного Иисуса Христа, за нас грешных, услыши и исполни наши молитвы о всех, заповедавших нам молиться о них. И мы молимся о незаповедавших, коснись их, приведи их к покаянию и жалься над ними. Между нами да будет мир, любовь и согласие всегда. Тебе, Боже, хвала, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Говори, Господи и Владыка, слушает и дослышит раб Твой. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Доброе утро. Доброе утро. Итак, продолжим читать Откровение Иоанна Богослова.